Привет, дорогие друзья! Сегодня мы опять на кухне. Надела свой новый фартучек. Будем... Давно уже хотела его, и, короче, шили мне новый фартучек. Вот. Ну, сегодня я буду готовить рулетики с мясом. Тесто будем делать тоже как для пельменей. Вот. Ну и, значит, у меня здесь для теста мука, яйца. Ну, это для пельменей, как обычно делаем. Соль, масло, вода. И будем месить тесто сначала. Серега молчит. Да, не, почему молчу? Я не молчу. Я слушаю, как ты разговариваешь. И сразу тоже скажу комплимент такой. Фартучек тебе это очень идет даже. Красивенький такой. И вообще, и без фартучка ты у меня красавец. С фартуком красавица. Вот. Я, конечно же, поснимаю, друзья. Да, делаем рулетики с фаршем. Вот. Я буду снимать, Маша будет готовить. Если вам надоели пельмени лепить, надоело, делайте вот такой рулетики. Так. Ну, у меня здесь 100 грамм воды взяла. Одно яйцо. Масло растительное. Ложку. Берем щепотку соли тоже сюда же. И добавим муку. Ну, это такое простое для пельменей. Пельмени лепить как бы уже ей надоело. Вот, и сегодня решили вот сделать так. Необычное такое. Вот примерно такое эластичное тесто должно быть получиться для пельменей. Тесто для пельменей. Все. А теперь это сюда я положу. И пусть у меня полежит. В сторонку поставлю. А теперь потом будем готовить фарш для начинки. Вот у нас там, друзья, 500 грамм примерно фарша, но фарш покупной. Покупной, но он хороший фарш такой. Перемешку со свиным. Куриный перемешку со свиным. Называется столичный фарш. Столичный фарш. Он так называется, Зеленинской птицефабрики. Отличный фарш. Доверяем этому производителю и кушаем. Так, что у нас тут? У нас тут одна луковица, друзья, идет фарш. Очень мелко рубим. Ну, режем этот лук. Потому что... Почему? Потому что я не очень люблю, когда под зубами лук слишком уж хрустит. Ну и фарш, соответственно, если бы сами мы делали фарш, конечно бы этот лук можно было пропустить через мясорубку. А у нас уже готовый фарш. Все миленько, друзья, и отправляем это все дело в фарш. Наш фарш. Теперь чеснок выдавливаем. Чеснок можете класть что? По вкусу давить. Кому как нравится. Может, кому-то больше чеснока нравится. Вот у меня теща Лидия Кузьминична, она делает котлеты, и в большинстве она кладет чеснок. Такой ароматные котлеты получаются. Очень вкусные ароматные котлеты. А мы в котлетах чеснок не кладем.
Можно же и попробовать класть. Можно, конечно, но мы лук всегда кладем побольше. Вообще чеснок не нужен. А сюда надо, чтобы аромат был. Соль тоже, друзья, думаю, по вкусу. Кто может проверять сырой фарш. Взяли и проверили. Я лично не могу. Маша, это самое, на вкус, на соль всегда проверяет сырой фарш. Мне вот она не нравится это. И чеснок, ой, перец, и лук, и ставим нашись. Я сейчас переведу немножко. Маша говорит, и говорит, чеснок, лук и перец, все, говорит, перемешалось, и слезинка пошла. Ой, перечись. Перерыв, друзья. Ну, а в принципе, что перерыв-то? Вон, уже фарш этот готовый, потом оставим, пускай пропитывается. Лук даст сок, еще что такое, все такое. И пускай пропитывает, это самое остается. Вот так. Все. Считайте, вот начинка уже готова. Все. Начиночка готова. Сейчас что мы будем делать? Сейчас будем. Маша плачет, да разговаривать даже не может. Мы коли тесто выглядим сейчас. Сначала сформируем рулетики. Так, у нас сюда нужно электроплитку принести вот эту, и зажарку будем позже делать. Ну, чтобы уже сразу зажарку, и там уже рулетики сразу. А вот пока сейчас Маша тесто раскатает, делаем рулетики. Я поснимаю это все дело. Вот. Я Машу попросил, чтобы она тесто раскатала не круглые, а квадратные, чтобы концы не выбрасывались. Это постоянно, когда делает тесто круглым, ну, раскатывает круг, формы круга. И получается, что, конечно, раскатывается форма круга, но потом в конце много выбрасывается. Там получается, что мяса мало. Не знаю, у нас квадратный раскат получится, нет. Интересно. Ну, раскатываем, друзья, как на пельмени. Толщиной тоже, как на пельмени. Все как на пельмени. Вот у нас такое тесто получилось. Такое эластичное. Ну, квадрата не получилось, конечно. не получилось, как я заказывал, но ладно. 2-3 миллиметра, ой, 2 миллиметра. Ну, как на пельмени, как пельмешки. Вот такой. Мягонькое, потому что там растительное масло есть. Вытягивается, видите, все. И прямо буз сюда. Фарш. Прямо буз сюда фарш. По мере. Сейчас как будем распределять. И просто распределяем это все, этот фарш по этому тесту. Равномерно. Вот так. Не спеша. Спешить некуда. Чтобы было вкусненько. Так ведь, Маш? Да, спешить некуда. Спешить некуда. Думаю, многим хозяйкам это зайдет придется по душе, вот такие рулетики. И для семьи тоже. Мужчины, думаю, оценят это. Мясо, тесто, это всегда вкусно. У нас там полкило фарша было, скорее всего, даже и не потратим мы полностью этот фарш. Угу. Больше. Вечером из остатка там сколько останется там?
пару котлет можно слепить. Не котлеты уже получается. Ну да, там намочить просто хлебушек туда, батончик с молоком. И будет котлета. О, прекрасно. Видите как, друзья? Ну, ароматно. Ароматно уже сейчас ароматно. Нос чует. Ох, нос у меня... Хороший нос по запаху, да? Я не знаю, какой хороший нос, но у меня нос большой, и он чует. Так. Ну что, самый главный момент, то, что надо не спеша тоже, это завернуть в рулетик. Не спеша, самое главное, заворачиваем это все дело в рулетик. Вот такая колбаска у нас образовалась. Сейчас смажем растительным маслом, друзья, вот эту все конструкцию. Это чтобы при варке они между собой не слипались потом. Режем наши рулетики, этот хвостик сейчас на потом оставим, а потом тоже будем варить, конечно. Вот такие здоровые пельмеши получаются. Полные мяса. У нас здесь получилось, значит, 12 штук. 12 кусочков таких. Ну, и, собственно говоря, сейчас будем варить, наверное, уже, да? Да, делать зажарку сейчас будем. Морковь, лук. Сейчас у нас зашумела, друзья, наша плитка. Она с пропеллером у нас, как Карлсон. Так, сотейник, небольшое количество масла. И дальше, пока нагревается это все дело, быстренько режем лук на полукольца. И туда его. Лук готов, нарезали. Кладем все сюда, в кастрюлю. И еще потом морковку. Натрем на терке. Готовим морковку. Сейчас потом добавим морковь сюда. Обжарим вместе с луком немножечко, а потом добавим соус краснодарский, я добавлю. Можно, конечно, и томатную пасту, но я добавлю краснодарский соус. Размешаем немножечко. Так, добавляем соус по-краснодарски. У меня здесь 2 ложки. Все это размешаем. Пусть немножко еще потушится. И потом добавим воду немножечко. И потом в этом соусе будем готовить наши пельмеши. Рулетики. Рулетики, пельмени. Так, пусть немножечко еще это побудет здесь. Так, немножко добавляю водичку. Чтобы сок выделился. Ну и кладем наши рулетики. О, сейчас я
Постараюсь поснимать, как там распределяются наши рулетики. Сколько влезет, столько и влезет. Поплотней. И добавляем горячую воду. Чтобы покрыть наши такие рулетики. Водичку немножко посолим. Так. Закрываем крышкой и на 20 минут пусть у нас потушится рулетики. Все. Будут тушиться 20 минут. Я уже жду горячие рулетики с фаршем, чтобы покушать. Время прошло. Плиту выключаем. Ровно 20 минут, друзья, варили. Плитку выключили. Давай вытащи вообще с розетки. Она шумит. О, так уху стало приятно, а то жужжит эта плитка. Сейчас мы будем сразу, пока горячие еще эти наши рулетики, на тарелочку и кушать. Вообще-то это, говорят, надо есть всегда горячим. Ну, как, собственно говоря, как и пельмени. Вот такой рулетик. Мне, пожалуйста, один, Маша, все. Один. Естественно, сюда очень подойдет сметана. У нас зеленый лук. Можно, конечно, петрушку. Петрушку у нас пока еще нету, рано. На огороде еще бардак. Все, приступаем. Пока еще горяченькое, с пылу с жару, да? Да, будем пробовать. Да, я с нетерпением жду, как будет Маша оценивать свою же вкусняшку. Если это будет время тянуть в воде, она тоже вот разваливается же. Но думаю, вкус очень вкусный. Получится этот томатный соус по-краснодарски, он очень вкусный. Горячий. Да? Чувствую. Вкусненько, да? Ческую оценку получили, все. Ну, похоже, как на пельмени. Вкус тот же. Просто вид другой вот как бы сделали, по-другому. Рулетиками сделали. Но вкус точно такой же. Как у пельменей, да? Да. Ну и Но соответственно... можно сказать, еще вкуснее. Ого. Угу. Маша вкусно ест. Так как здесь у нас сделали соус, у нас получается морковь, лук, да еще краснодарский соус, это все дает пикантность этому кушанию. Так что даже еще вкуснее, можно сказать. Мне понравилось. Так что советую тоже сделать такую необычную такие необычные рулетики. Кстати, очень вкусно. Действительно, необычно, вкусно. Маша свою оценку дала. Говорит, что очень вкусно. Теперь я пробую, друзья. Я немножко уже ножом разрезал. Ну да. Пельмени под соусом, так сказать. Ну, я бы сказал, вкусно.
Они еще горячие уже. Лучок сразу, морковка. Мясо вперемешку с тестом. Вкусно. Да ешь, говорит, не стесняйся, что ты. Вкусно. Понравилось? Очень. Просто я такой большой кусок, надо его, это самое, делить. У меня не очень красиво выглядит это все, как я кушаю. Наверное, просто скажу, думаю, вы мне поверите, что это очень вкусно. Я сейчас как съемку эту закончу, я еще попрошу второй кусочек у Маши. И с удовольствием. Этот покушаю, еще второй попрошу. Классно. В соусе. Вкусно. Вообще очень вкусно. Ну да, вот в горячем виде, да. В горячем виде, как пельмешки, нужно кушать в горячем виде и очень вкусно. Даже вообще замечательно. Вот так. И думаю, вам это тоже порекомендуем, потому что действительно попробовали и очень вкусно получилось. И думаю, у вас тоже все прекрасно получится. Попробуйте обязательно. Маша кушает уже второй рулетик. Да. Я взял снова камеру, а потом я тоже буду докушивать и еще попрошу добавки. Вот так. Ну что, Машенька, будем заканчивать наше видео. Вкусное видео. Это очень вкусное блюдо. Делайте так, друзья. Ну, на этом мы наше видео заканчиваем. Всем пока. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Готовьте вместе с нами. Готовьте лучше нас. И встречайте добрые вкусные рассветы. Всем пока. Пока. Угу.